республика уже имеет население 1 миллион. Количество должно уже перерастать в качество. Миллионное население должно давать качественную, конкурентоспособную продукцию. Эту продукцию производить почти в городе Якутске живет 400 тысяч человек, уже с пригородами, уже можно сказать, спутниками города, такими как Покровск, Намцы, Нижний Бестях. Это уже, наверное, будет 500 000. И такой город не то что должен, а обязан, что городом будущего, городом, который хочет занять конкурентоспособную нишу, да, то должен производить продукцию. Кроме услуг, которые мы делаем, мы должны производить продукцию. Внутреннем и внешнем рынке имела бы спрос наша продукция. Поэтому на эту задачу можно решить, конечно, если наука будет работать опережающе, на основе новых знаний, на основе новых технологий использования, или мы должны создать эту новую технологию, использовать все рычаги, которые есть. Это НОЦ-Север, прежде всего, научно-образовательный центр «Север», где у нас 3 источника финансирования. Это региональный источник, это федеральный источник и индустриального партнера, тот, кто будет производить эту продукцию конкурентоспособную. И, конечно, для нашей республики большие задачи стоят. Это уже из недродобывающей и недродобытых из недр богатств, продажи их. Мы продаем нефть, газ, алмазы, золото и древесину, и все в виде как бы необработанного сырья. А надо уже продавать продукцию, которая в себе бы имела добавочную стоимость. Это, конечно, не простая задача, сложная, может даже архисложная, и мы его должны выполнить. Роль Академии наук как драйвера должно быть здесь, и мы готовы выступить в этом отношении. И, конечно, нас окрыляют на это выступление и обращение президента нашей страны Владимира Владимировича Путина, что наука поддерживается финансово недостаточно и будет усилено финансирование, но финансирование усилено, должны быть, он четко подчеркнул, результаты. Должны быть четкие результаты от деятельности науки. В этом случае наука будет поддержана. В исследования и разработки. Довести их долю до 2% ВВП к 2030 году. И по этому показателю войти в число ведущих научных держав мира. Должны вырасти инвестиции в науку и со стороны частного бизнеса. Не менее чем вдвое к 2030 году. Конечно же, главное – это эффективность таких вложений. Речь идет о достижении конкретного научного результата в каждом конкретном случае. Здесь нужно использовать позитивный опыт наших федеральных научно-исследовательских программ по генетике, сельскому хозяйству, проектов Российского научного фонда. С учетом актуальных задач и вызовов мы скорректировали стратегию научно-технологического развития России. В ее логике запускаем и новые национальные проекты технологического суверенитета. Вся научная деятельность, финансируемая из бюджета, а также из вне бюджета идущие средства, будут направлены тоже на не только, скажем, это на фундаментальные и прикладные исследования, но они будут результативно идти и на кадровую подготовку через защиту
диссертаций, как кандидатских, докторских, уже будет направленность и контроль ведения научных исследований и защита диссертаций. Ведь защита диссертаций и диссертационные советы – это и есть суверенитет. Суверенитет именно данной научной деятельности в данном регионе, в данном, скажем, высшем учебном заведении или в данном научно-исследовательских институтах, их конгломерациях и так далее. Поэтому это вершина айсберга, как бы научного айсберга, диссертационные советы. И они должны давать диссертации значимые и решающие, и дающие знания, как фундаментальные, так и прикладные, создающие технологии, внедрение, а в конечном итоге конкурентоспособную товарную продукцию на внутренний и внешний рынок. До конца года все национальные проекты, о которых сегодня говорил, должны быть утверждены, скоординированы между собой. Хочу еще раз подчеркнуть, это не проекты отдельных ведомств. Они должны работать на общие системные задачи, на достижение наших национальных целей развития. Хочу подчеркнуть, главный результат наших программ измеряется не тоннами, километрами и суммой потраченных денег. Главное – это оценка людей, то, как меняется к лучшему их жизнь. Масштаб исторических вызовов, которые стоят перед Россией, требует предельно четкой, слаженной работы государства, гражданского общества, бизнеса. То есть, по сути, надо формировать 6-летний перспективный финансовый план развития страны, который мы, конечно же, будем дополнять новыми инициативами. Программа, которую обозначил сегодня в послании, носит объективный и фундаментальный характер. Это программа сильной, суверенной страны, которая уверенно смотрит в будущее. Для достижения поставленных целей у нас есть и ресурсы, и колоссальные возможности. Но я сейчас подчеркну главное. Выполнение всех намеченных планов сегодня прямо зависит от наших солдат, офицеров, добровольцев, всех военнослужащих, которые сражаются сейчас на фронте. Это они, наши воины, создают сегодня абсолютно необходимые условия для будущего страны и для ее развития. Низкий вам поклон, ребята. Конечно, Дальний Восток, вообще северо-восток страны из недра сырье дающих сейчас будет становиться перерабатывающей и производящей продукцию. В зоне особого внимания дальнейшее развитие Северного морского пути. Мы приглашаем зарубежные логистические компании, государства активно использовать возможности этого глобального транспортного коридора. В прошлом году по нему прошло 36 миллионов тонн груза. Обращаю ваше внимание, коллеги, это в 5 раз больше рекордного показателя во времена Советского Союза. Обеспечим круглогодичную навигацию на Севморпути. Будем увеличивать обороты наших северных портов, включая Мурманский транспортный узел. И, конечно, наращивать арктический флот. На базе наших отечественных верфей планируем существенно обновить торговый флот. Танкеры, газовозы, контейнеровозы. Это позволит российскому бизнесу выстраивать эффективные торговые потоки в условиях меняющейся логистики, кардинальных перемен в глобальной экономике. Мы в этом вопросе не должны сидеть ждать, а работать опережающе. Для этого у нас все есть, абсолютно все есть. Зарплата есть, достаточное у нас образование есть, достаточные цели, задачи есть. Глава республики Айсен Сергеевич Николаев на встрече с научной интеллигенцией, научным сообществом в июле месяце четко наметил, и соглашение было между нами. И это отобразилось все в программе развития
Академии наук, и в дальнейшем это все выльется к КНИ-3, комплекс научных исследований уже третьего этапа. Лет уровень валовой добавленной стоимости обрабатывающей промышленности России должен увеличиться не менее чем на 40% по сравнению с 2022 годом. Такое форсированное индустриальное развитие означает создание тысяч новых производств, современных, хорошо оплачиваемых рабочих мест. Формировали своего рода промышленное меню. Компании, реализующие индустриальные проекты, могут выбрать оптимальные меры поддержки, соглашения о защите и поощрении капиталовложений, специальные инвестконтракты, кластерную инвестиционную платформу и так далее. И это все должно, конечно, отразиться в Арктике, это отразится, конечно, это Тамторское месторождение освоения, это Папугайское месторождение, это там и редкоземельные, там и элементы, это и марганец, там и недалеко и алмазные месторождения есть. Поэтому будущее вот это недродобыча должно быть экологически самыми такими современными, безопасными технологиями добыча должна идти. Там не только безопасность экологии, но там есть и безопасность, связанная, там есть и сибироязвенные захоронения есть. Поэтому вот это целом, да, вот этот комплекс находится под контролем ученых нашей республики. И мы должны недродобычу сделать экологически чисто и далее перейти на переработку и производство продукции, конечной продукции из редкоземельных металлов. Ну и, конечно, другой продукции конкурентоспособной. И здесь задействованы должны быть интересы коренного населения. И социальное обустройство здесь, строительство дорог, строительство жилья, строительство других объектов, которые необходимы не только для жизни, но и для быстрого развития территории Арктики. Это все должно происходить и на территории Южной Якутии, Центральной Якутии, особенно вот это Средней Чечни, Лены и наших восточных частей. Все это северо-восток России. И хотелось бы этот проект, чтобы очень быстро начал действовать. Мы его назвали, этот проект, «Территория дыхания двух океанов» – Ледовитого и Тихого океана. И я желаю всем, кто занимается наукой, кто занимается производством, кто хочет заниматься, особенно нашей молодежи, что у вас перспектива есть будущего за наукой, будущего за технологией, будущее за производством новых товаров, которые будут конкурентоспособны на внутреннем и внешнем рынке. Удачи всем!